Привет, друзья! Сегодня выходной день, и мы с ребятами выбрались в лес. Со мной Макс. Привет. И Мишаня. Всем привет! Сегодня у нас будет такой поход по грибы. Попозже разведем костер, приготовим что-нибудь покушать. Короче, сегодня мы с утра и до вечера, до самой ночи сегодня будем в лесу. Так сказать, выживание наше. Да, мужики? Выживание? Выживание будет. Приготовим костерчик, хотим домик построить, если у нас такая цель. Построить такой домик. Ну, от дождя, можно сказать так. Не то, что прямо супер дом мощный. Ну посмотрите, все посмотрите. А пока пойдемте пособираем грибочки. А ищем мы сегодня серушечки. Вот такие грибочки. Помните, мы с бабушкой тут ходили, с Мишкой ходили, собирали. Красивые. Хорошие грибочки, последние, кстати. Сейчас вот уже передают, что сегодня у нас воскресенье. А вон еще, пап. О, давай, Мишанька. Макс, ищи, здесь в округе должно быть полно их. Вот. И вон они прячутся, это не они. Да, Они. Так. О, какие красивые. Да, сегодня плюсовая температура. В принципе, плюсовая. Может быть, 0 был. Ой. Снежок был такой, знаете, сырый снег, с дождем был. А передают уже завтра, вроде как заморозки. И хорошие заморозки. Ну как хорошие, 5 градусов уже будет ночами. А то и больше даже. Пойдем, Миша, здесь посмотрим. Нашел? Бери, вот он. А видишь, не угадаешь. И за тебя еще, по-моему. Маленькая, вот маленькая. И еще одна. Ой, а тут и наступила на маленькую. Ну ладно. Совсем маленькая была. Поэтому передают заморозки. И возможно, это наш последний поход. Мы тут как-то ходили с бабушкой. Было морозно. Они были морозные. А сейчас отпустил мороз. Вон Макс целую горсть уже нащипал, да? О, давайте-ка сначала грибочков нарвем. Попадаются еще вот такие вот. Но эти мы не берем. Эти мы не знаем. Сейчас походу, а классно вообще в лесу, свежий воздух, сказка. Так гуляй. Ох, ребята, смотрите. Вот это Смотрите, сколько серушек. Вот это напали. Не говори, вот это не серушка, только не попутайте. Или замерзшая, не пойму. Не, это не серушка, смотрите, какая она заостренная, я не знаю такой гриб. Они серые серушки. А вот это серушки, вот они. Вот это да. Вот они, сразу серушки. Вот это напали, ведьмин круг. Это да. Тут не ведьмин круг, а ведьмина поляна, ребята. Ведьмина поляна. О, такая красота. Какие красивые. Вообще, смотри, сколько их здесь. Тут напали. Что-то я так давно не нападал на много целых серушек. О, как. Ну, только сейчас быстренько наберем. Короче, как наберем ведерко, так и поедем на выживание, ребят. Поедем на выживание. Набираем ведерко и едем в другое место. Потом еще пешком пойдем. Переедем, походим, побродим сейчас. О, они здесь прячутся, смотрите. Вон сколько их тут. Вот, они сразу не заметишь. Вот, они кажутся невзрачные, а они нормальные грибы. Вот они. Ага. Смотри, Мишанька, видишь, какая поляна была сразу же. Все, оборвали полянку. Ну да. Молодцы, сколько у нас там. Сразу, смотрите, ребят, уже чуть не половина ведра. Так лейко-ледико и нападем и нарвем. Вот и сколько здесь, ребят, прямо вообще. Вот это да. Напали. Неплохое место, Миша, оказывается, здесь. Мы здесь когда-то были в прошлом году. Здесь так много не были. А в этом году, смотрю, прямо здесь вот поляны такие. И повнимательнее надо смотреть. Одну нашел, может в округе еще есть, еще. Вот они. Стоят сразу незаметно их. Они вот они. Бабушку я сегодня не брал, потому что сегодня у нас такое выживание. Давайте, ребят, набираем. Опа. Серушечки. А еще вот такие попадаются грибы. Тоже красивые, но такие мы не берем. Белые какие-то. Не знаю, такие мы не берем грибы. В данный момент мы берем только серушки. И хорошие грибы, вкусные грибы. Очень хорошие грибочки. Особенно они хороши маринованные. Их маринуют, и они классные грибы. Но я их не ем, уже давно их не ем. Вот они, Миша. Какие красивые-то. Красивые вон Давай. какие. Вот. Убираем, Миша. Убираем. Вот еще. Давай, срывай, какие у тебя классные здесь. Подходишь одна, вроде бы видно сдалека, а подходишь, они вот, не смотрите. Их Ух сразу, ты, вот. я и говорю, их сразу не видно. О, давай, вон еще. Давай потихоньку. О, Макс молодец. А здесь смотри, сколько их много. Вот они какие красивые. Вот какие красивые. Вот, мышатки-то, да? Ага. Мышаточки-то. Давно их не рвал, грибов, да? Ага. Соскучился уже. Последний раз когда ты ходил? За этими, когда мы ходили, за вешенками втроем ходили. Да, вот последний раз. Да, а тут их ими надо собирать, ходить. Ищите еще. Вот здесь какие-то грибов. Тут не серушки. Нет, не серушки, какие-то рядовки тоже.
Так идешь, идешь, раз полянка попадется, раз полянка. Такого особо прямо, что прямо его сразу нарвать, нет такого. Надо тоже поискать надо, походить. Ну, местами попадаются. Ребят, по-моему, мы нашли рыжик. Вот Ну давай, это Мишань, да. вытаскивай. Давай. Посмотрим. Ух ты. Думаешь, Вот это да. хороший? Ага. Ребят, вот он и еще да. и хороший, смотрите. А вот еще один, пап. Не ожидали совсем рыжика встретить. Ты смотри, ну убирай, Мишанька, подломай маленький корешочек. Давай. А это мне отдаешь, да? Опа, а Чистый. это плохой миш какой-то. Мгм. Это мне не нравится, он мягкий А прям такой. как бы чистый вот. Чистый. Ну, один, правда. Да, рыжика мы совсем... Добавится. А? Добавится. Добавится. Конечно, мы не ожидали совсем рыжиков встретить. А тот раз, когда, помнишь, я их готовил в кляре? Вкусные грибы, оказывается. Ну, один, я не знаю, конечно, может, еще попадется. Удивительно, в это время попался нам еще и рыжик. Надо же, ладно, фирушки-то, я-то понимаю, вот они. Вот они. Вот они. Держи. О, Вот, кстати. вот они, ага. Повнимательно местами надо смотреть. Бывает, сразу не увидишь их. Коль пробежал, надо где-то местами смотреть внимательнее. И тогда их увидишь. А вот здесь целая поляна, посмотрите. Вот они. Вот они. Хорошие, молоденькие. Вот какие хирургские. Молоденькие, Миш. Молоденькие. Казалось бы, какие грибы уже. Конец ноября, декабрь, вот он уже, все, зима. А мы еще грибы собираем, ребята. Вот тогда. Прикинь, Миш. Вот это да. Да, но я так думаю, что, скорее всего, это у нас последний поход в этом году. Потому что, хотя, фиг его знает, Миш. Посмотрим, что с погодой. О, бери, ага, красивый очень. Вот они еще, смотри. Не увидишь сразу. Так молоденькие, ребят. Еще, пап. Вот такие вот, ребят, молоденькие, вот эти вот, самый раз баночку делать на зиму. Вот как. Замариновал, вкуснятина, да, вот эти вот Вот. самый раз баночку, вот такие Вот, пап, небольшие. собирай. Вот они. И они моются легко, ничего у них, моются легко, ничего сложного. Нашли много? Иду к вам тогда. Вот где-то по пути сорву только тоже. Вон они. Иду к вам. Во какие попадаются, пока иду. О, какой красавчик. Он какой. Смотрите, в снежку. Снежком припорошила. Есть, да, Миш? О, а у меня здесь тоже есть красивые. Это место, где мы ходили с бабушкой. И вот смотрите, они новые выросли, ребят. Мы с бабушкой здесь тогда все порвали, а был мороз. А потеплело, они новые выросли. Вот такие шляпы. Вон сколько их, смотрите. Вот они. А ведь мы все здесь с бабушкой обходили. Всю эту территорию. Иду, Миш? Найду, где место, где лучше пролезть. Я говорю, мы здесь с бабушкой все обходили тогда. Пособирали замерзлые. А они вот, пожалуйста, опять здесь растут. Новые выросли. Понимаешь? Что там, много у вас их? Открывайте. Ну, очень даже. Ну-ка, где очень? Покажите. О, ох, молодцы, молодцы. Раздыбали полянку. И ты раздыбал? Молодец, Макс. Держи. 5 за грибы. Да, Мишань? Молодцы. Вот они. Какие красивые. Вот они. У нас, ребят, уже почти полный ведро. Сейчас добираем. И все, и хватит нам. Может, конечно, еще собирать. Так, если, знаете, это буквально сколько мы здесь побыли? 20 минут. Вот она, такая полянка. Главное, свежие. С бабушкой здесь ходили, собирали мерзлые. А сейчас новые грибочки выросли. Кто сказал, что они еще не растут? В ноябре, в самом конце ноября еще растут. Декабрь уже, все. Зима. Вот. Вот. А вот еще поляночка, да большие каких, Это Миш. да. Видел, Миш? Угу. Вот, не смотри, сразу я один увидел большой, а тут с ним рядом еще тоже большой. И вот он. Мимо прошли, да, Макс? Ну, видишь, не все замечаем. Они, наверное, перед тобой выросли, Макс. Перед нами с Мишкой, наверное, не выросли, а перед тобой выросли. Ну, нифига, Макс, целая горсть. Ну, видишь, я тоже вроде бы один увидел, наклонился, тут еще. А вот эти маленькие, они, кстати, лучше. Вот еще. Видишь, хочется пробежать, дальше пойти. Что ты идешь, бежим. А на самом деле не надо бежать. О, да, прям стоишь где. Прикольно.
Прям в траве. Давай. Давайте Давай, пап. убираем. Все, почти ведро, еще немножко. Я еще вот так вот рамбую, ребята, чтобы пополнее было, потверже. Вот так вот. О. Еще. Вот они маленькие, вот этих маленьких. Она бабушка, кстати, у нас замариновала. На зиму заделала таких маринованных. Маленькие-то они вообще сказка. Вон какие красивые. О, Вон какие. Играй, Мишанька. Держу тебе ведро. так. А здесь классно. А вон этот какой, ведьмин круг, смотри какой. Ага. Но не серушек. Нет, смотрите, ребят, ведьмин круг такой. О, я здесь не встречал еще ведьминых кругов. Вот. Вот тоже. А среди них вот они хорошие. Видел, Миш? Охапочка такая, они бывают охапками такими. Дружными растут семейками. Не два, правда. Вот они, два. А? О, какие у Макса красивые. Ага, убирай. Ты нащелкал нам фоток, Макс? Макс еще в конце видео сделает фотки. А может, не в конце сделаю. Вон сколько. Миш, давай собирай там, они вот здесь везде. Они так стоят здесь одиночно, классно. Они такие одиночные бывают тоже очень крепкие, хорошие. Вот маленькие, которые только полезли. Вот они. Бабушка их отдельно отберет, вот эти маленькие. Баночку заделает. И баночку заделает. Малюсеньких. Есть там у вас грибочки, ребят? Ой, здесь какие прячутся. Мох прямо. Маленькие, посмотрите. Вот они. Серушечки. Да тут не... Их много, оказывается. Вот они. Вот они, красавчики. Ладно, ребят, добираем ведро. Все. Поедем в другое место. Там еще пешком нам топать. Далеко. Еще находимся по лесу. О, надо, считай, уже полное ведро, Миш. Русские. О, молодец, давай. О, Все, ребят, полное ведро. Пока выходим, добираем еще здесь. Вот они, Миш, стоят. Добираем здесь еще, ой, что? чтобы оно было у нас с горкой, ведро. И Нет. поедем выживать, ребята. Делать дом, который мы хотели. Вот. Костер. Покушать как раз нагуляемся. Атмосфера. О, какой засох. О, грибов сколько, Миш, смотрите, целая поляна. Вы Смотрите, смотри, ребят. смотри, тут вон сколько. Они нас не отпускают, ребят. Да Вот. какие хорошие, смотри. Крепенькие, Мишань. Смотри, вот это да. Вот, самые-самые, вот эти самые классные. Да вот любые классные. Большие они отдельно уходят. Смотрите, какая полянка. Макс, смотри, какая красота. Вообще. Ты видал? Ух ты. Прям внутри там. Да, прям вон и. Вот ты какой молодой, пап. Во, бери их, бабка на баночку сделает их. Вот Так. это да, здесь какие. Ну, Да они только вот лезут, смотрите. Смотрите. да. Смотрите, какие молодые вообще. Смотри, это прям этот как Грибница. Грибница, серушек. Да, Видать, пускай они по закроем снегу их. растут по зиме. Ну да. Грибница, она, видать, везде. Здесь поближе к верху уходит, Миш. Вот Ой, вот этот растоптали чуть-чуть. Давай, Только веточки, вот эти иголочки убирайте, чтобы лишний хлам нам домой не нести. И не хламка, а иголочки. Видишь, какая поляна сразу же. Главное, мы с бабушкой здесь все оборвали. Все прошлись. Больше здесь не было грибов. Ладно, ребят, пойдемте отсюда. Грибы нас просто не упускают, посмотрите. Полное ведро. Вон они что, все стоят, все, побежали. Не могу уже взгляд опускать вниз. Их так много здесь. Я, наверное, сюда приеду еще через пару дней с бабушкой. Может быть, Мишку возьмем, посмотрим, как с уроками будет. Потому что еще их много. Да, Мишанька? А пока поедемте в другое место, переедем там еще пешком пройдем в наши места и там уже затусим. Все, вперед, ребят. Макс, догоняйте. Нашли красивое место в глухом лесу. Вот такое местечко, здесь такая полянка. А вокруг нас везде лес, просто такая глушь. Послушайте, тишина. Иногда только пролетают птицы. И хорошо, здесь лежит вот такая елка. Она наполовину сухая, посмотрите. Ее можно на дрова порубить, вот эти ветки. А вот эти, может, лапник куда и пригодится. Но вообще у нас цель поставить здесь такой домик. И стричь пленки, и скотча. Сейчас нарежем орешничка здесь и сделаем такой купол. Ну, посмотрите. И хотим сделать такой домик. Ну, а потом приготовим здесь покушать. Так, Макс, забыли уже с Мишей коры березовой на растопку костра. Молодцы, нашли, да? Вон там береза сухая. И в ней. Что, нормальное место, мне кажется, здесь. Здесь такие елки могучие, посмотрите. Вообще, мне кажется, нормально здесь, да, ребят? Как? Ну да, мне кажется, да.
И главное, никого нет, ни людской души. Ну что, ребят, все, за дело, Да, поехали? дело. Погнали. У нас, смотри, сколько мы с собой притащили всего. Сумка целая, там и термос у нас, и сиденье, и стол, и стульчик маленький, и пакет, кастрюля, и вода. Ну, нас трое, поэтому нам хорошо было сюда тащить. Ну, а как же без этого? Иначе не выживем. Начало у нас есть вот такая вот дуга. Будем все продолжать. Надо сделать таких несколько дуг. А потом обкрутим стрейч-пленкой. И у нас получится такой стеклянный купол. И разведем около него костерчик. И в нем, я думаю, будет тепло, да, ребята? Ну да. Вот такой вот у нас фиг вам получается, ребят. Ну, попробуем сейчас еще доделаем, еще не доделали. Сейчас хотим еще скотчем пробежаться. А так он не маленький. Вы думаете, он маленький? Не, он нормальный. Мы его хотим сделать. Прорезать сейчас там дверь вот здесь. Таким-то образом. Скотчем подлепим. Вот здесь вот. А потом здесь разведем костер. И он будет светиться красиво. И греть должен, по идее. Обогреваться от костра. А здесь, наверное, мы подсыпем земельки. Посмотрим сейчас. Или подзакопаем чуть поглубже его. Низы. Маленько утеплили наш шалашик вот такой елкой. Здесь ее много, все равно дерево пропадает. Вот оно упало, оно уже наполовину сухое, я вам показывал. Поэтому нарубили здесь смело. И вот так утеплили его. Сейчас здесь костер распалим вот здесь. И тепло будет туда идти, вот так и греть. Сейчас Макс стол соберет. Миша еще один стульчик. Внутри поставим. Я еще маленько, конечно, облагородим его маленько получше. И нормально такой у нас здесь будет домик. А еще Да? красота, мне кажется, нормально. Нормально? Ну, Да. я так думаю, нормально. Для первого раза, ребят, это у нас Это пока вообще такие самое то. первые наши постройки. В дальнейшем собираемся что-нибудь покруче делать. А пока вот так. Да, Мишань, нормально? Знаете, туда стульчик. Давай.
ставь там в уголок свой стульчик. Только аккуратненько, не торопись, чтобы наш шалашик подержался. Еще планируем, ребят, туда зимой приехать, когда уже будет попозже зима. Не, лампочки есть такие классные, обвешаем, будет светиться, когда уже снег выпадет, знаете, его засыпет, тогда будет поинтересней. Я думаю, его сначала сломаем, сожгем, может быть, но я думаю, нет, не будем. Еще пригодится нам. Вот так вот. Да я думаю, доберемся зимой. Там машину где-то далеко бросим и на лыжах доберемся, если что. В принципе, у нас машины и сейчас отсюда не близко. До нее еще топать, не знаю, километр, наверное, чуть меньше. Нормально, Мишанька? Очень классно. Класс. Ну все, ребят, Макс собирает столик. Костер распалим, ребят. А обед сегодня у нас будет вот такой простенький. Картошечка, мяско вот такое прикупили, лучок. И все это дело потушим в кастрюльке. Мы будем делать на вот этой горелочке. На костре я не буду. Миша, кстати, там уже костер растопил. Горит все нормально, Миш? Ага. Все отлично. У нас так костер здесь. И будет к палатке к нашей идти. Вот такое тепло. Так что будет нормально. Кстати, ребята, такую палатку можно сделать даже зимой где-то на рыбалке. Раз сделали, сидите, рыбку ловите. А так, только единственное, она в холод, она не прилипает, плохо лепится. А так ничего, нормально. Я думаю, будет тепло там немного. Все, ребят, варится наш обед. Поставил я вот так вот на нашу лопатку выживальщиков. И все нормально, вот так стоит. Огонек. Все как положено. Все, варим, ребят, сейчас варим. А то уже проголодались, пока тут надвигались. Ты как, Миш? Вообще супер. Проголодался, нет? Проголодался. Я тоже, уже есть охота. А время сейчас скажу сколько. 2:30, конечно, мы с утра как поели. В 9 утра, наверное, поели и поехали. Я тут хорошо. А к вечеру уже прохладно, ребят, уже морозит. Как-то морозит, и правда, да? Ну да. Вот как у нас здесь устроено все, смотрите. Столик, 2 стульчика, Макс еще ходил один. Ну не знаю, может вот здесь сядем. У нас тут пленка осталась лишняя. И вот такое еще будет сиденье. Утеплили маленько по кругу. Так что нормально будет пригревать. Что, не нашел сиденье? Да нет. Искал Макс какой-нибудь пенечек. Пенечек, Макс, этим единственное можно найти вон туда, далеко пройти. Там еще может быть возможно, и то вряд ли. Так что вот такие дела. А так все. Пацаны дров наготавливают, да, Мишанька? Ну да. Наготовил дров? О, Макс там тащит хорошую. Пойдемте-ка в домик наш зайдем, посмотрим, как здесь. Прикольно в нашей постройке. И тепло, главное. Маленько тепло идет сюда от костра. Нормалек. Что там, приготовили? Костер горит, Миш? Все хорошо? Молодцы. Обед варится, скоро будем обедать. Нормально. Может, конечно, было поаккуратнее сделать. Но это наш первый домик получился такой. Я думаю, пойдет. Для первого раза нормально. И поэкономнее можно было, конечно, сделать этого стрейч-скотча. Но, как он правильно называется? Стрейч-пленка, а не скотч, да? Ну да. Поэкономнее можно было сделать. Но мы тут хотели помощнее сделать, поэтому получилось так. Но они укрепили, утеплили такой вот елкой. Нормально. Сейчас будем обедать, ребят. Картофанчик наш варится. Их, сейчас пообедаем. Так проголодались, уже прямо охота. Вообще, пацаны, скоро, пап, скоро. Я говорю, подождите, потерпите. Сейчас поварится, как положено. Вот. Вот такая вкусняшка наша. Ну и пока заняты там, в своем домике. Ну что, как дела? Нормально. Эх, у вас там уютненько, смотри, как уселись. Картишки. Во что играете? Дурака. Дурака? О, карты Максу прикольные, да, Макс? Твои китайские? Ну да. У нас тут все китайские. Я сейчас хожу. Эх, Миш карту засветил. Давайте, ребята. Вот тут. Тепло хоть греет маленько от костра, Миш? Да. Пригревает? А мне тоже показалось, я туда сел. Видать, тепло идет туда, и мы как раз так удачно поставили. И маленько тепло идет, и получается классно. Тепло там. Так что не пропадем. Мы еще дров напасли, вон целую кучу. А, вообще красота на свежем воздухе, ребят. В такой глуши. Здесь вряд ли кто сюда наведается, потому что здесь тяжело сюда добраться. А потом еще пешком дойти, вот через такие пролезть надо. Елки наваленные. Все, готов наш обед. И че, ребят, готовы обедать? Миша, держи, тебя первому наложил. Ты самый у нас нетерпеливый, да? Хотя теперь скажи, терплю. Ну что, приятного аппетита. Спасибо. Как оно? Нормально? Пролили на стол маленько, смотрю. Макс, так удобнее, да? Ну да, стол он высокий, выше, чем кресло, вернее, выше, чем стол. Давайте, кушайте. Как там тепло хоть маленько? Ну да. Греет? Получите пайку. Мало будет, еще добавлю, Макс.
держи. Все, кушайте. Вкусно? А малек? Пойду я пообедаю, ладно? Давайте. Потом у нас еще чаек, ребят, будет. О, с конфетками. Зелененький. Попозже, да? Давайте. Вкусно? А Миха вон хлеб запекает. Да, Миш? Ну да. Накушался нормально? Ага. Да у тебя горит нафиг. Миш, потихоньку, сильно не суй ты его, а то сгорит все. Там туда. Ну что, ребят, нормальный домик получился. Я вам скажу, от дождя спасет отлично. От ветра спасет. От чего он что? От комаров спасет. Но от холода, конечно, он вряд ли вас спасет. Все-таки утепления в нем никакого нету. Ну, такой вот у нас домик косоват маленько, зато уютненький. Приедем сюда еще как-нибудь, на это место. Еще приедем, Мишай, на это место? Приедем. Снег выпадет побольше, занесет здесь все, и мы, возможно, приедем. Посмотрим. А теперь пришло время чайку попить. Нашего. Ох, как он заварился-то. Вот это зеленый чай. Он превратился чуть не в черный. Это значит термос. Осыпал-то немного. Думаю, много не буду. Ох, сейчас напьемся. Чайку с конфетами. Эх, у нас конфет каких только нету. Что там, фотографы? Идите пейте чай. Все-таки классно так у костерка, вообще сказочно. Пригревает. Вообще класс. Что там, чаек нормальный, Мишань? Ага. Не крепкий? Нет. Нормально? А то он такой все-таки заварился хорошо. Зеленый чай, главное, а так заварился. Прямо темным-темным. Вообще сказочно погреть. Эх. К вечеру уже свежо. И, возможно, и правда завтра будет, наверное, похолодание. Передавали все-таки мороз. Ну как передавали? Передавали сегодня уже ночью. Минус 5-4. Это Москва. У нас, возможно, и посильнее быть. Ну, а днем там минус 2, что-то такое, 0. Вроде так. А там посмотрим. Может, еще и не будет, как у нас обычно. Прогноз погоды. То похолодает, то нет. Красота, ребят. Попить чайку так у костерка. Вообще сказочно. Как, Миша, тебе? Вообще класс. Напился чаю? Да. Конфеты рубает так просто, да? С конфеткой. Раздавай, Макс, картишки. Вот так мы сделали. Сверху фонарик лежит. И наш домик освещается. А рядышком костерчик. Ну что, иду к вам, ребят. Там тепло хоть маленько? Да. Тепло? О, хорошо там. Вот. Так, а я туда в уголок, да? Туда? Пойду на пакетик? Ладно, все, забираюсь. Друзья, здесь и правда тепло. Залез, теплынь такая. А Я не мне вообще ожидал. тепло. У тебя вообще тут тепло. Не, а тепло идет от костра. Мы распалили так, вы сидите так уютненько. Казалось, вокруг нас лес, и уже как-то не страшно, да, Миш? Ну да. Не страшно? Нет. Это Мишка говорит, страшно, там что-то трещит где-то там вдалеке. А сюда зашел, и все как-то уже уютненько. И вот так сверху у нас фонарик. Светло и хорошо. Макс, раздавай картишки, сыгранем. Посидим еще маленько, поиграем. О, классно, вообще тут тепло. Поем по всем, а потом это еще совпадение с Дакарской. Надо больше, но все. Друзья, сидим, играем в пиковую даму. Я сейчас вышел туда на улицу. Там так прохладно. А здесь сидишь, прямо жарище. Мне прям уже жарко, выйти охота. А от костра, видать, туда идет тепло, и оно здесь вот держится. Вообще Пока- прям просто класс. Вообще, тут можно греться, ребят. Так что
Возьмите на вооружение, если так вот холодно вдруг, погреться где-то, не знаю, зимой, допустим, там, или просушиться надо, когда дождь какой-то. Вот так вот сделал такую штуку, костер рядышком, сидишь, здесь вообще жара. Можно, конечно, какую-то клеенку поверху будет даже проще покрыть, чем мотать с собой носить. Клеенка такая есть с собой. Сделал такой, какую крестовину из палок, клеенку покрыл и все. И так костер спалил, здесь просушишься, прогреешься, разуться можно. Посмотреть еще какого-нибудь лапника. Так, ну давай, Макс, тащи у меня, ты у меня тащишь. Давай. Не совпало? Друзья, смотрите в лесу, какая темнота вообще, темень полная. Вот так вот, хорошо, у нас такой хороший фонарик, долбит классно. А так вот, вокруг нас вообще лес. О, нам туда еще вылазить, выходить еще. Сейчас будем топать, сейчас все будем собирать. И потихоньку. Вот эти елки мне сейчас понравились, такие мощные. Стоят здесь. Красота здесь. О, туда он еще. А туда, если идти, ребята, там вообще глухомань. Там, короче, караул. Хорошо сегодня отдохнули, классно вообще погуляли, грибочков набрали, и в картишки сыграли, и дом построили вот такой. И, кстати, ребят, там очень тепло, вообще мне понравилось. Вот сейчас вышел, опять так прохладно здесь. От костра, видать, там тепло идет туда, и так тепло, вообще хорошо. Сейчас затушим, у нас еще пол баклажки воды, затушим, да поедем потихоньку, а то мамка уже переживает. Ну ладно, ребят, до скорых встреч, увидимся, всем пока. Всем пока!